своей женой. И это тебе надо отписать. Если бы не был таким залудой, никогда не потерял бы ее. А? Фу. А. Приехал. Давно? Давно, Вы поймите, это не видно, не за то, что... Что с меня вынимаешь и целуешь все? Все, ты не теперь из-за меня страдаешь, я тебя ужасно жалую. Подожди, Роже, Роже! Роже, это первый? Уже с ума сошел, что ли? Как долго ты была верна мне? Не хочу. Почему? Чай начала. Ну то, что было. То, что было между нами. Это был... Ты не притворялась? Никогда, слышишь? Тогда я не понимаю. Ну, разве с ним много лучше? Стрина, я не хамза, но это все. Я понять! Стрина, ну что тут понимать? Понять хочу! Ну что тут понимать? В конце концов, ну в самом деле, все в жизни меняется. Ну правда, их ты понимаешь? Меняется! И чувства наши меняются тоже. Почему ты думаешь, что чувства не могут меняться? Ты что же теперь его любишь? И ты собираешься за него замуж? Замуж? Нет. Ты же на мать мою похожа. Роже! Что ты в нем нашла? Ну что? Ну, боже мой, ну он актер. Понимаешь, ну... Ну, актеришка. Такой же, как и я. И потом... С тобой всегда трудно. С ним полегче. И ты же сам говорил, я глупая. А он такой же дурак, как я. Вот и все. Вот и все. Фиса! Дамщик. Продолжаем репетицию. Продолжаем репетицию! Займите свои места. А костюмы надевать? Да, конечно, ведь Роза в костюме. И поторопись, твой выход сразу после ее монолога. Начинай. Мне каяться хочется. Милые мои сестры, томится душа, не могу молчать. Да, это моя тайна, но вы должны ее знать. Вот покаюсь вам и больше никому.
Никогда. Я люблю этого человека. Вот этого. Вы его только что видели. Одним словом, люблю Вершинина. Он казался мне сначала странным, а потом я его жалела. А потом полюбила. С его голосом, с его несчастьем, с его двумя детьми. Полюбила. Такая, значит, судьба моя. Нет. Доля, значит, моя такая. И он меня любит. Он меня любит. Я знаю. А что? Нехорошо все это, да? Страшно, да? Это правда. Когда читаешь какой-нибудь роман, то кажется, все так старо, ну так понятно. А как сама полюбишь? Вот тут и понимаешь, что никто ничего не знает. И каждый должен решать сам за себя. Теперь буду молчать, как гоголевский сумасшедший. Молчать.